Это процесс активного приспособления индивида к новым условиям существования. Процесс двусторонний, так как привыкать необходимо друг к другу. То есть ребенку к обстановке, ну и, естественно, взрослым к изменившимся условиям. Существуют определенные факторы, которые определяют адаптацию как ребенка к приемной семье, так и родителя, вот как раз-таки к условиям, которые новые создали в семье. Итак, один из факторов, который определяет адаптацию ребенка, это возраст ребенка. Считается, что чем старше ребенок, тем выше вероятность возникновения сложностей в процессе адаптации. Ну, в настоящее время авторы, кстати, ставят под сомнение данный вопрос, потому что в зависимости, если рассматривать только возраст, то это, наверное, будет неправильно, потому что ребенок проходит, возможно, такие тернии, такой имеет опыт и депривации, и отказа, вот как раз-таки, да, что порой это не является тем единственным критерием. Отмечается, что чем младше ребенок, тем больше времени есть для формирования привязанности к замещающей семье, если исходить от той предыдущей первой версии. Маленькие дети до 3 лет податливы к внешним влияниям и быстро адаптируются к новым условиям. Дети от 3 до 7 лет помнят в разной степени отчетливо свою прежнюю жизнь, родителей, родственников. И часто эти плохо осознаваемые воспоминания препятствуют успешной адаптации в замещающей семье. То есть они начинают сравнивать. Дети от 7 до 12 лет особенно сильно хотят пойти в семью. Они уже могут осознанно оценить это желание замещающих родителей и заменить, как будто бы они как родные. Да? И быть им за это, естественно, благодарны. Подростки же испытывают кризис собственной идентичности, и что является, естественно, индикатором того, что затрудняет процесс интеграции в новую семью. Следующий фактор – это опыт прошлой жизни ребенка. Если ребенок попал в детское учреждение из семьи, то в ходе адаптации к приемным родителям он постоянно будет сравнивать свой предыдущий семейный уклад, традиции, правила, отношения взрослых к своей прежней семье. В случае, если же ребенок был изъят в детское учреждение из асоциальной семьи, из семьи с алкогольной зависимостью, вследствие лишения родительских прав, то, скорее всего, сравнение будет уже в пользу новой семьи. Если же ребенок потерял семью по причине смерти, гибели родителей, то весьма вероятен протест против всего уклада новой семьи, как проявление вот этой острой аффективной реакции на непережитое горе. Дети-сироты, вовсе не имеющие опыта проживания в семье, столкнутся с проблемой освоения тех норм и правил поведения в семье, которые домашние дети впитывают буквально с молоком матери, и попытаются привнести в новую семью опыт прежних отношений из детского дома. То есть далеко не всегда отвечающих нормам взаимного уважения, принятия, кооперации. Это что касается опыта прошлой жизни ребенка. И следующий фактор – это личные характерологические черты ребенка. Дети раннего возраста с трудным темпераментом, трудный темперамент имеется в виду, дети со сложным темпераментом часто испытывают такие интенсивные чувства, которые их и легко разбудить, и трудно успокоить. Да? То есть вот называют таким понятием их. Младшие школьники и подростки с выраженными характерологическими чертами и акцентуациями характера, безусловно, будут являться группой риска для успешности протекания адаптации в приемной семье. Естественно, сюда же необходимо и проговорить здесь и про темперамент ребенка. Так, при встрече с ребенком в детском доме очень часто кандидаты уже рисуют себе в голове тот образ ребенка в активный, беззаботный, смеющийся. И, как говорится, на эту удочку и в большей степени отдают предпочтение. Не факт, что это не есть тот самый темперамент ребенка, который он выдает. Потому что желание попасть в семью, возможно, здесь какие-то эмоциональные трудности у ребенка, возможно, здесь и тот опыт наложил отпечаток как раз-таки вот на то поведение, которое он сейчас вам выдает. То есть, чтобы узнать, подходит ли вам ребенок по темпераменту, если вы, например, спокойный, меланхоличный,
флегматичный, то, естественно, взяв ребенка в семью с темпераментом холерик, будет очень трудно. И с этим вопросом, естественно, необходимо обращаться к специалисту, чтобы узнать точности. Следующий фактор – это психологическая готовность ребенка. Переход ребенка в замещающую семью будет более успешным в случае психологической готовности воспитанников учреждений к жизни в данной семье, которая включает необходимый уровень развития представления о семье, чувств, умений, качеств ребенка, которые бы позволили ему легко и продуктивно адаптироваться к условиям и нормам жизни в семье. В идеале, конечно, когда кандидаты в приемные родители проходят школу приемных родителей, а ребенок как раз-таки проходит вот ту самую психологическую подготовку, когда с ним специалист работает, и таким образом ребенок уже, как говорится, на одну ступеньку становится ближе к этой семье. То есть психологическая готовность, другими словами. Следующие факторы – это факторы, которые влияют на адаптацию приемных родителей. Один из таких факторов – это опыт привязанности родителей. О чем это? Немаловажная составляющая в формировании привязанности ребенка и взрослого – это опыт построения привязанности родителей к своим родителям, так как чаще всего паттерны взаимодействия переносятся из родительской семьи. Так, если у родителя была, к примеру, нарушена привязанность со своим родителем, то и возможность выстраивания надежной базовой привязанности с ребенком стоит под большим вопросом. И порой родитель неосознанно ловит себя на том, что он реакции его какие-то эмоционально ярко окрашены, или же наоборот, он не реагирует на какие-то позывы ребенка, на какие-то определенные поведенческие, да, как выстраивает поведение не так, казалось бы, как вот необходимо в той надежной привязанности, а это все, скорее всего, с той родительской семьи. И поэтому в данном случае, естественно, необходима в первую очередь терапия самого родителя. Следующий фактор, который влияет на адаптацию приемного родителя к изменившимся условиям, является это история приемной семьи родителей. Здесь о чем речь? То есть именно с самого начала о том, как вы задались вопросом принятия в семью ребенка, и до того момента, как ребенок пришел в вашу семью. И здесь следует рассмотреть такие вопросы, каково было отношение в семье вообще, когда вы этим вопросом задались, да? Каково было отношение супруга, каково было отношение детей, близких родственников. Ждали ли этого ребенка, или это была инициатива только одного члена семьи? Было ли это тайной? То есть, как пример, родители очень хотели принять в семью ребенка, стать приемными родителями, но скрывали это от своих родителей, да, бабушек, дедушек, соответственно, чтобы это было только это наше дело, да, как говорят, мы сами взрослые, мы сами уже можем во всем разобраться. То есть вот это тоже будет являться, да, как история приемной семьи. Как среагировали близкие родственники? То есть тоже один из вопросов. Проводилась ли работа с кровными детьми, то есть были ли они подготовлены к тому, что и в их семье, да, появится еще один член. Почему эти вопросы так важны? Потому что в сложных ситуациях взаимодействия с приемным ребенком вот данные вопросы, если они не решены, если они не согласованы внутри семьи, с членами расширенной семьи, да, бабушками, дедушками, то если данные вопросы вызывали конфликт, да, то, естественно, они будут и впоследствии камнем преткновения в процессе адаптации. И адаптация будет, естественно, осложнена. Поэтому кандидатам в приемные родители еще на первых этапах данные вопросы предлагают решать в первую очередь, да, а именно на школе приемных родителей. Если же уже вот приемная семья создана, да, ребенок уже в семье, то и постоянно какие-то сложности, постоянно какие-то у вас нерешенные конфликты внутри семьи, а именно касаемо, да, взаимодействия взрослый-ребенок, то следует задаться этими вопросами, да, и, наверное, поставить точку. Следующий фактор в отношении приемных родителей – это психологическая готовность самих родителей к принятию ребенка.
Приемным родителям принадлежит инициатива в создании приемной семьи, как правило, да, и они определяют правила, нормы, требования и так далее. И поэтому степень психологической готовности родителей к выполнению воспитательной функции, учет, уважение индивидуальных особенностей ребенка, готовность к сотворчеству в развитии новой семьи будет только увеличивать только увеличивать успешность, да, так сказать, психологической адаптации. Что входит в эту психологическую готовность, да, если это вот такое большое и емкое понятие? Ну, в первую очередь это мотивация. То есть мотивация самих родителей о том, то есть зачем нам приемный ребенок. Вот. Во многих исследованиях мотивация создания замещающей семьи, она рассматривается как один из решающих факторов успешности воспитания. Так, если рассматривать именно мотивы, то выделяют конструктивные и деструктивные мотивы, да, то есть со знаком плюс, со знаком минус. Среди мотивов, способствующих успешному воспитанию ребенка, выделяют отсутствие собственных детей, ну, то есть как мотив, нереализованное материнство, желание иметь большую семью, не до конца реализованный родительский потенциал. Деструктивными мотивами могут быть весьма разнообразны. Это от желания приобрести материальную выгоду, желание с помощью ребенка наладить супружеские отношения, желание взять приемного ребенка взамен погибшего кровного. Чаще всего в основе желания взять ребенка в семью лежит несколько взаимосвязанных мотивов друг с другом, ну, в большинстве. Тогда важно, какой из них является ведущим. Часто именно еще на пороге, когда кандидаты в приемные родители проходят школу приемных родителей, бывает подмена мотивов, и эта подмена бывает такая неосознанная. То есть вроде бы, да, я хочу семью, я хочу ребенка, я люблю детей и так далее, а неосознанно, да, то есть на бессознательном уровне всплывает, что это жалость, это желание всех осчастливить и так далее, да, то есть что не является как раз-таки конструктивным мотивом. И тут тоже требуется, естественно, работа на самом первом шаге. Следующий компонент психологической готовности приемных родителей – это как раз-таки компетентность, да, психолого-педагогическая компетентность в развитии и воспитании детей, а это информированность о возрастно-психологических особенностях детей, целях, задачах, методах воспитания, знаний и понимание того, какое влияние оказывает социальная и семейная депривация на психическое развитие ребенка в разные периоды и так далее. Следующий фактор, следующий компонент психологической готовности – это адекватность когнитивного образа приемного ребенка, а именно информированность приемных родителей об истории развития ребенка, о его родителях и родственниках, основных жизненных событиях и характере переживания ребенком, знание индивидуально-личностных особенностей приемных детей, его интересах, привычках, сильных, слабых сторонах, о круге общения ребенка, о его друзьях. Эмоционально-волевая готовность – это настойчивость в преодолении трудностей воспитания, эмоциональная стабильность, толерантность к проявлению дезадаптивного поведения, развитая эмпатия, центрация на интересах ребенка, а не на собственных. Ну и, естественно, здесь же следует выделить еще и понимание того, чего ждать от ребенка. То есть если это один момент, если ребенок жил в учреждении, да, то что мы можем здесь увидеть от него, да, что это будет выражаться в поведении, там, в эмоциях и так далее. И если ребенок пришел из семьи, да, то есть у него уже есть опыт и построения привязанности, и взаимодействия со взрослыми значимыми. Ну и третий момент, если ребенок это был отказной, то здесь уже совсем другие будут составляющие, и, соответственно, и реакции должны быть, и разговоры, и взаимодействия построены по-иному. Если же этого ничего родитель, к примеру, говорит, я не знаю, у него был прочерк там насчет всех его родителей, и ничего нам не рассказывали, то, естественно, тогда, как говорится, по мере того, как приходят данные проблемы. А вообще, конечно, лучше обратиться к специалисту, потому что иногда ребенок, бывает, не рассказывает это приемной семье, да, приемным родителям,
а специалисту расскажет, то есть человеку, который со стороны. И тогда уже можно выстроить какую-то линию поведения, линию взаимодействия. Следующий фактор, который влияет на адаптацию приемного родителя, это личностные особенности родителей. На формирование личности приемного ребенка, естественно, оказывает и качество замещающего родителя. Согласно исследованиям детского психиатра Захарова, благополучно приемный ребенок развивается у замещающих родителей, которые обладают следующими качествами. Открытость в общении с ребенком, эмоциональность, коммуникативность, уравновешенность, ответственность, гибкость, прогностичность, адекватная самооценка, уверенность в себе, способность к развитию и изменению. Ну, то есть такой хороший список, да? Всем бы такой хотелось иметь. Здесь же, как фактор, следует и учитывать и качество супружеских отношений, микроклимат в семье. Как фактор стадии жизненного цикла семьи. Каждая семья, она проходит определенные стадии развития, независимо. Да, приемная семья, обычная семья с кровными детьми. То есть определенный жизненный цикл семьи, то есть чередование относительной стабильности и кризисов, которые возникают при изменении жизненных ситуаций и постановкой семьей определенных задач. Естественно, мы сейчас не будем с вами раскрывать все жизненные, да, весь жизненный цикл семьи, который состоит из множества стадий. Вот как раз-таки могу только сказать, что Анна Яковлевна Варга, да, вот она именно в ее работах выделила следующее, что в семьях российских выделяют, так как есть еще западные, да, семьи и так далее, здесь 9 стадий. Это так только немножко для того, чтобы знать, о чем мы говорим. Стадия монады, стадия знакомства, заключение брака, рождение первого ребенка, рождение второго ребенка, дети идут в школу. Да, это вот я вам перечисляю как раз-таки те стадии. Семья с подростком, дети выросли и живут самостоятельной уже жизнью, и снова жизнь одного человека. Ну, то есть вот эти стадии. Почему я здесь, ну, так застряю момент? В каждой стадии семья проходит определенный кризис. Да, то есть решает определенные задачи. И, естественно, когда приемный ребенок приходит в семью, соответственно, эти задачи расширяются. Ну, к примеру, приемные родители взяли ребенка, когда в их семье уже было 2 детей, и дети идут в школу как раз-таки, да, то есть это от 7 лет уже. Безусловно, это кризис для семьи, да, то есть семья сталкивается с нормами, с правилами новыми социума, именно это школьные, да, или в детский сад, примерно, они идут. Ну, нет, мы сейчас школу рассматриваем. Идет перераспределение ролей, и в этот момент приходит приемный ребенок в семью. Естественно, трудности, они увеличиваются в разы. Здесь же и начинается и ревность, и деление папы с мамой. А если приемный ребенок еще пришел, и он старше кровного, то, естественно, здесь уже еще и возникает нарушение иерархии, возникают определенные и противоречия, и трудности, и на это тоже следует обращать внимание как специалистам, так и самим родителям, то есть знать, что можно ожидать вот здесь и сейчас с приходом ребенка в нашей семье, так как, естественно, изменения будут касаемо всего, да, то есть это не только будут взаимоотношения меняться родитель-ребенок, но и взаимоотношения и тех традиций, устоев, и норм, и каких-то в отношении и близких, и даже соседей взаимоотношений. Фактор, связанный с социальным окружением, да, вот как раз-таки вот я проговорила про соседей, то есть опять-таки успешность адаптации приемной семьи зависит и от отношений социального окружения. А это близкие родственники, знакомые, соседи, педагоги, медицинские работники. Очень часто социальное окружение к приемным семьям относится негативно, да, выступая категорически против приема ребенка в семью, так, например, бабушки, дедушки, да, то есть проявляя таким образом, возможно, заботу. И мотивируя это тем, что все дети с плохой наследственностью и вообще в будущем повторят судьбу своих родителей, к такому отношению от социума, естественно, нужно тоже уметь
как говорится, адекватно на это реагировать. То есть, естественно, с вами будет ребенок, он на это будет все слышать, он будет это все видеть, но и самого себя тоже нужно уметь защитить. И когда ребенок видит, что родитель его защищает, что наша семья сильная, крепкая, что в любой момент я могу подойти к маме, к отцу, к матери, да, и они меня примут, и я могу им об этом рассказать, то это создает определенную такую подушку безопасности, которая в дальнейшем ребенку, ну, естественно, сыграет только с положительной стороны. А вообще, конечно, все эти ситуации нужно проигрывать. Да, это я уже говорила, когда вот был вебинар тоже про отношения социума, что ребенок просто так не сможет проговорить то, что вы ему сказали, например, да, про ту же тайну усыновления, про ту же, как разговаривать, если тебя спросят, да, откуда ты взялся и так далее. Это все нужно дома, в ролевых играх проигрывать с ребенком. Когда это проиграно, когда это телесно, да, через слова ребенок проговорил, а это уже опыт, то уровень тревоги снижается в разы. Итак, это что касаемо социальным окружением. Теперь хочется немножко остановиться на этапах адаптации. Вообще выделяют 3 этапа адаптации. И первый из них – это этап знакомства. Еще его называют медовый месяц. Здесь отмечается опережающая привязанность друг к другу. Родителям хочется обогреть ребенка, отдать ему всю накопившуюся потребность в любви. Ребенок испытывает удовольствие от нового своего состояния, от нового положения, и он выполняет все, что предлагают ему взрослые. Многие дети сразу начинают называть взрослых мамой, папой, но это вовсе не значит, что они их уже там полюбили и так далее. Ребенок испытывает и радость, и тревогу, да, то есть такие эмоциональные качели возникают, что приводит многих детей в лихорадочно возбужденное состояние. Они суетливы, они непоседливы, они не могут долго сосредоточиться на чем-то, они за многое хватаются. И естественно, что перед ребенком в этот период появляется очень много людей, которых он не в состоянии запомнить. И поэтому здесь сделать следует акцент на чем? Формирование привязанности – это формирование привязанности к маме и к папе. И поэтому в первые, ну, хотя бы первый месяц, а вообще, по идее, в первые полгода ребенок должен взаимодействовать в большей степени с мамой и с папой. То есть не бабушки там водят в садик, да, и играют на улице, и там еще что-то делают, а именно мама и папа. Желательно в этот период не водить ребенка ни в садик, ни в школу, потому что ребенок может привязаться к тому же воспитателю, к той же нянечке, ну и тогда трудностей будет еще больше. Потому что привязанность, она же еще может быть сформирована, вот, к примеру, у ребенка была семья, была мама, и она очень, ну, например, печенье там пекла, я не знаю, что-то там, духами какими-то определенными пользовалась или еще что-то умела делать. И вот та же нянечка, тот же воспитатель, это тоже хорошо умеет, от нее исходит такой же запах, она что-то так же делает, у нее такой же тембр голоса, и все, у ребенка тут автоматически возникает сцепка. Поэтому ребенок в большей степени должен проводить время все-таки с родителями. Перед ребенком появляется, да, говорила уже, что много людей, которые он не в состоянии запомнить имена, где что находится, поэтому этому не стоит удивляться. Иногда он может забывать даже, где родители, не сразу скажет, как их зовут, путает имена, родственные отношения, спрашивает по 10 раз, как тебя зовут, что это и так далее. И не потому, что это такая память, а потому, что он или недостаточно умен, потому что сейчас эта ситуация, да, эмоции переполняют. Мозг не в силах запомнить массу впечатлений, которые на него обрушаются, да, одномоментно. И, естественно, у родителей происходит то же самое. Неожиданно дети могут вспоминать биологических родителей, какие-то эпизоды, факты из прежней жизни, начинают делиться этими впечатлениями. Но если специально их спрашивать, они могут замкнуться и неохотно говорить. Это тоже также не свидетельствует об их памяти, а именно из-за обилия впечатлений. Взрослым очень хочется, чтобы процесс привыкания проходил как можно гладко. Ну, это, наверное, хочется всем. В действительности же в новой семье случаются периоды подъемов, спад, тревог, сомнений. Да?
приходится первоначальные планы тут же менять. И никто заранее не может пригадать, как же неожиданно это все может случиться и закончиться. Данная стадия может длиться от 1 дня до месяца. Да? То есть были и такие случаи, когда родители говорят, 1 день только был вот такой у нас. Да? То есть, и это тоже нормально. То есть нет каких-то определенных критериев, что это должно продолжаться столько-то. Следующая стадия, когда ребенок начинает как раз-таки конфликтовать, когда он начинает показывать себя, когда он начинает реагировать уже по-своему, да, то есть все, эмоции стихли, начинается следующая стадия, это установочные конфликты. И это очень хорошо, когда ребенок начинает себя показывать, потому что быть постоянно в эмоционально приподнятом, да, состоянии, в этом лихорадочном, это тяжело всем. Эйфория прошла, и установился определенный порядок. Начинается кропотливый, длительный процесс притирания, привыкания, то есть взаимная адаптация. Ребенок понимает, что это другие люди, и что в семье новые правила. И не сразу может приспособиться к этим отношениям. Он почти беспрекословно подчинялся, пока это было ему в новинку. Но новизна уходит, и он пробует себя вести как прежде, присматриваясь, что нравится, что не нравится окружающим. И происходит такая болезненная ломка сложившегося стереотипа поведения. На этой стадии у детей могут отмечаться такие симптомы, как фиксация на чистоте, опрятности, или же наоборот, неопрятность, грязь, чувство беспомощности, чувство зависимости, чрезмерная озабоченность своим здоровьем, преувеличенные жалобы, повышенная чувствительность, отказ от нового, необъяснимые припадки злобы, плача, усталость, тревога, депрессия. В эти месяцы часто обнаруживаются такие психологические барьеры, как несовместимость темпераментов, да, как раз-таки вот только что мы говорили выше, черт характера, ваших привычек и привычек ребенка. У детей, воспитывающихся в детских домах, за время пребывания в них формируется свой идеал семьи. То есть в каждом ребеночке живет свой идеал мамы, папы, и с этим идеалом у него связывается ощущение праздника, очень часто прогулок, игр. А те взрослые, которые заняты житейскими проблемами и не находят для ребенка времени, оставляют наедине его с самим собой, считая его там уже большим, иди поиграй один, да, займись чем-нибудь, контролируют каждый его шаг. Это становится, то есть ему и непонятным, и то, что он не принимает. У многих взрослых, столкнувшихся с этими проблемами, не хватает сил, терпения, дождаться, пока ребенок сделает то, что им нужно. Ярко в этот период проявляется отсутствие знаний об особенностях возраста, умений именно во взаимоотношениях, да, устанавливать контакт, доверительные отношения, выбирать нужный стиль общения, попытки опереться на свой жизненный опыт, на то, как их воспитывали, как они, возможно, воспитывали своих детей, терпит поражение. Обнаруживается разница во взглядах на воспитание у родителей, влияние авторитарной педагогики, стремление к абстрактному идеалу, да, завышенные какие-то цели, наоборот, заниженные по отношению к приемному ребенку. Да, то есть это здесь все проявляется именно на этом этапе адаптации. И порой процесс воспитания уже рассматривается как исправление каких-то врожденных недостатков ребенка. Исчезает радость общения, естественность отношений уходит. Возникает стремление подчинить ребенка себе, своей власти. Я хочу так, да, сделай так. Вместо естественного принятия ребенка преуменьшается его достоинство. Вместо чуткого реагирования на малейшее достижение ребенка начинается его сравнение с сверстниками, которые чаще всего не в пользу приемного ребенка. И очень часто в этот период ребенок регрессирует в своем поведении до уровня, не соответствующего его возрасту. Да? То есть такой откат идет, регресс. Они становятся, и дети, например, приходит к вам ребенок 6 лет, а начинает взаимодействовать как 3-летний ребенок, да? 3-4 года. Просится поиграть с ним, садиться на коленочки, обниматься просит. Ну, это, да, в зависимости от опыта ребенка еще. Какие игрушечки носит с собой. То есть ведет себя не свойственно своему возрасту. И это тоже нормально. Некоторые детки становятся слишком требовательными, капризными, предпочитают играть с детьми младшего возраста и доминировать над ними.
Другие проявляют враждебность к своему новому окружению. У некоторых детей могут наблюдаться приступы злобы, плача, тревоги. Отмечается возврат вредных привычек. Если же было нурез, НКПРС, тоже может быть здесь. Часто жертвы обстоятельств приводят ребенка к мысли, что взрослые не беспокоятся о нем, и он может захотеть уйти из дома. Некоторые дети испытывают страх быть обманутыми и возвращенными в детский дом, и поэтому отказываются, например, покидать место жительства. Если же у ребенка был в опыте потеря, да, то есть потеря родителей, то такие детки в поведении иногда проявляют, что даже подходят и прислушиваются к приемным родителям, дышат ли они во время сна, не отпускают никуда дальше, да, квартиры. И это тоже можно понять, если, например, знать, что у ребенка было в опыте. Привыкнув к новым условиям, ребенок начинает искать линию поведения, которая удовлетворила бы приемных родителей. И этот поиск не всегда удачен. Чтобы привлечь к себе внимание, ребенок может изменять поведение совершенно неожиданным образом. И поэтому не должно у вас удивлять, что веселый, активный ребенок, беззаботный, вдруг становится капризным, начинает драться, начинает плакать постоянно, делает что-то назло, то, что не нравится, начинает врать, лгать, воровать. Угрюмый, замкнутый, проявлять интерес к окружающим, особенно когда за ним никто не наблюдает, да, то есть совершенно наоборот. Либо становится, что-то делает из-под тишка, либо становится необыкновенно активным. Здесь же могут быть и проявляться такие психологические защиты ребенка, как фантазирование. То есть как раз-таки в данном случае неудовлетворенные потребности. То есть ребенку чего-то не хватает, и он таким образом начинает себе придумывать. Это как одна из таких защит. Уход в болезнь как способ совладания с родительскими требованиями. Да? То есть ребенок не принимает эти требования, или же он их внутренне как-то, да, с ними сопротивляется, или это уже было в его в прошлом, чего имело, например, и результат отрицательный. И как один из способов защиты он выбрал уход в болезнь. Лень, да, тоже психологическая защита, позволяет справиться с тем, на что не получается повлиять. Вот ребенок не умеет, не знает, как это делать, и он начинает, а мне это лень делать, говорит. Да? Либо не может как-то с этим справиться. Ложь. То же самое, когда правда может повлиять на отношение ко мне. То есть я лучше солгу, и вот меня там не будут ругать, не будут меня снова контролировать. Да? Страх то же самое, да? Когда ребенок ложь, то есть страх наказания, страх того, что что-то я не получу, то, что всегда получал. Жестокость. Воспроизведение травматического опыта страха в сочетании с низкой самооценкой. То есть, скорее всего, предыдущие родители, да, в биологической семье как раз-таки проявляли жестокость по отношению к ребенку, и как возможность привлечения внимания здесь ребенок тоже начинает эту жестокость, во-первых, и сам проявлять, и требовать этого у взрослых. То есть как будто бы он ее от них ждет постоянно своим каким-то поведением. Еще одна психологическая защита – это послушность. То есть накопление обид на родителей без проявления неудовлетворяющих ситуаций. Ребенок очень послушен, говорят, да, ну все делает, все беспрекословно, по первому слову. А это как раз-таки может быть вот то, что ребенок накопились какие-то обиды у них, и он их никак не может здесь и сейчас проговорить, прояснить и так далее. Это тоже может быть звоночком. Откладывание действий в ответ на просьбы родителей. Да, то есть как защита. А это может быть реакция на чрезмерность просьб и требований. Угу. То есть ребенку что-то мы говорим, сделай то, потом, сейчас, ну, можно, а не сейчас. Там, да, то есть постоянно какая-то нежелание сделать это сейчас. Потому что, возможно, этого слишком много или же много контроля. То есть нужно все это еще раз пересмотреть. В этом случае за ребенком, естественно, нужно очень много наблюдать. Понять причины. Если же не получается у самим это сделать, то обратиться к специалистам, психологам, ну и к тем же приемным родителям, да, если же есть такая возможность. В клубах, если встречаются приемные родители, здесь поднять эту тему, узнать их опыт в той или иной ситуации.
В любом случае, этот этап установочных конфликтов, это этап кризиса. Ну и в чем здесь причина? Ну, во-первых, ослабление эмоциональной пружины, да, когда эмоции, мы уже проговорили, стихли, неготовность ребенка к появившимся требованиям и ожиданиям. Здесь и сейчас нужно очень много, да, знать, уметь и делать. Нарастание детской тревоги из-за неполного понимания своего места, своей роли в принимающей семье. То есть тоже как одна из причин кризиса. Ну и, естественно, самое главное – это травмирующий жизненный опыт ребенка. Но с другой стороны, почему этот кризис необходим приемной семье? Да? То есть мы уже поговорили, что любая семья, она в той или иной жизненной своей стадии, она переживает кризис. Когда предыдущая модель поведения уже не устраивает, а новая поведенческая модель еще не выстроена. И вот это и называется кризисом. И вот как раз-таки почему это необходимо? Во-первых, кризис помогает родителям обнаружить эти проблемы. Да? Когда, если не в это время? Невозможно перейти на следующий этап адаптации в приемной семье, минуя этот период. Да? То есть мы не можем находиться все время в эйфории, да? Мы не можем находиться, не разрешив эти проблемы, мы не можем общаться, во всяком случае, даже уже. Да? Пройдя через кризис, родители приобретают уверенность, что помогает им добиться больших успехов в укреплении семьи. То есть уверен родитель, уверен ребенок, ну, естественно, и спокойные взаимоотношения такие на равных, да, получается даже. Ребенок тоже начинает чувствовать себя в семье уже уверенно и знает, что его не прогонят, что даже если он делает что-то не так, при успешном прохождении кризиса у ребенка снижается уровень тревоги, повышается самооценка, что позволяет ему строить гармоничные отношения с членами семьи. Ничто не сплачивает семью лучше, чем совместное преодоление трудностей. Об успешном вот как раз-таки преодолении трудностей этого адаптационного периода свидетельствует изменение внешнего облика даже ребенка. Когда семья уже, как говорится, вот на пороге перехода в следующую стадию, а это стадия равновесия, родители отмечают, что ребенок очень изменился. У него изменилось выражение лица, цвет лица, оно становится более осмысленным, чаще появляется улыбка, смех, и ребенок становится более отзывчивым, да, оживленным, как будто даже расцветая. И это говорит уже о том, что как раз-таки подходит вот эта третья стадия равновесия. Родители отмечают, что ребенок как будто повзрослел. Если раньше его привлекали малыши, то теперь он покидает их игры и выбирает компании, близкие ему по возрасту. Исчезает напряжение, дети начинают шутить, обсуждать проблемы, трудности со взрослыми. Ребенок даже обозначает такую фразу, что такое чувство, что все время я как будто бы жил вместе с вами, да, что не было вот этого прошлого. Он привыкает к правилам поведения в семье, начинает вести себя естественно, как родной ребенок. Он принимает активное участие в делах семьи, без напряжения, взаимодействует со взрослыми. Поведение соответствует особенностям характера и адекватной ситуации. Чувствует себя свободно, становится более независимым, самостоятельным, становятся взаимоотношения более эмоциональнее, более открытыми. Приспособившись к новым условиям, дети реже вспоминают прошлое. Ребенку хорошо в семье, и он почти не говорит о прежнем образе жизни, по достоинству оценивает преимущества данной семьи. Дети дошкольного возраста могут спрашивать взрослых, а где они так долго были, почему они его не искали. Проявляется внимание и интерес ко всем делам семьи. Если же по всем этапам адаптации родители не смогли найти путь к сердцу ребенка, да, и установить доверительные отношения с ним, то, естественно, у ребенка усугубляются прежние недостатки личности, а именно агрессивность, замкнутость, расторможенность. Ну или нездоровые привычки появляются, такие как воровство, курение, стремление к бродяжничеству. А также то, что уже отмечалось и выше. Да? Сюда же это и демонстрация беспомощности, требование чрезмерного внимания, упрямство, негативизм. В подростковом возрасте у такого ребенка могут наблюдаться различные негативные реакции по отношению к своим приемным родителям. Ребенок может изменить свое отношение к приемным родителям, критиковать их начать,
если особенно испытывает обиду. Отрицать, может быть, начать как раз отрицать ценности, обычаи, да, и так далее, устои внутри семьи. Это как раз-таки когда вот не нашли ту ниточку, да, взаимодействия с ребенком, не уладили те взаимоотношения, значит, что-то родители упустили, значит, на что-то не обратили внимания, что-то не учли. И не стоит опускать руки, да, не стоит здесь уже как-то внутренне себя опять говорить о том, что я плохой родитель. Нужно просто-напросто поднимать трубку телефона, звонить специалисту и назначать встречу. Ну, либо да, непосредственно сразу же идти и об этом разговаривать, и вести какую-то работу. Психолого-педагогические проблемы приемного ребенка в период адаптации. Но на успешность адаптации и благополучность проживания в приемной семье могут повлиять пережитые им насилие. Так, по статистике, более 80% детей, которые остались без попечения родителей, пережили физическое насилие в кровной семье. И к великому, конечно же, несчастью, да, насилие становится нормой жизни такого ребенка. И по его представлению свидетельствует о проявлении любви со стороны родителей. В приемной семье в адаптационный период ребенок, переживший именно насилие, будет провоцировать родителей всеми способами, побуждать их совершать это физическое насилие в отношении себя. Если родители отказываются наказывать ребенка, он начинает думать, что они его не любят, и откровенно требует наказания. Такое поведение начинает пугать родителей, они начинают сомневаться в своем выборе и отказываться, и отзываться о детях как о психически неполноценных, а это всего лишь естественная реакция на новые условия проживания. То есть, естественно, ребенок в один день, да, тут сразу не сможет измениться. Если его там 5 лет, да, это было насилие, то есть физически ребенка наказывали, то за один день, за одну неделю ничего не произойдет. То есть медленно, небольшими шажками, да, но с ребенком нужно разговаривать о том, что в нашей семье не приняты физические наказания. Мы решаем все словом. И каждый раз, когда ребенок провоцирует на агрессию, провоцирует на насилие, то есть опять-таки подойти к ребенку, да, либо там постоять около него, либо предложить ему там что-то попить, сладкое поесть, да, и так далее, успокоиться и предложить решить данную проблему уже через слово, да, будучи вместе с ребенком. Следующее – это агрессия. Ребенок, который пережил насилие, считает, что физическое наказание – норма жизни. Ну, это мы уже сказали, да. То же самое и по поводу агрессии. То есть получается, что агрессия становится личностной чертой ребенка, если же в его опыте это было в его биологической семье. И он эту агрессию начинает не только в семье уже, да, показывать, как говорится, да, и в поведении передавать, но уже и в детском саду, в школе. И, как ни странно, дети такие получают от этого удовольствие. Ну, если же с этим встречаются приемные родители, если на это начинают уже обращать внимание воспитатели, учителя в школе, то, естественно, это работа специалиста. Здесь одними словами, да, уже одними разговорами, возможно, это не выстроится. Здесь уже нужна профессиональный подход, да, терапия, чтобы у ребенка, значит, вот это ушло в его психологической составляющей личности. Высокий уровень личностной тревожности. Дети, которые находились в государственных учреждениях, они испытывают на себе последствия, естественно, вот этой депривации, о которой мы тоже много говорили. И она проявляется как раз-таки в адаптационный период. Высокий уровень личностной тревожности. На начальных этапах адаптации ребенка к новым условиям среды уровень тревожности, он очень высок, да, и как раз-таки наблюдается вот обострение этих симптомов. Ребенок начинает раскачиваться перед сном, он начинает держать руку, да, так сказать, пальцы во рту, там, какие-то движения делать. И как раз-таки, если же весь этап адаптации идет конструктивно, да, родители справляются, то уровень личностной тревожности снижается и более-менее уходит, да, вот эти все проявления.
нарушение привязанности. Те дети, которые имели опыт проживания в семьях и имеют опыт формирования привязанностей, они хорошо помнят своих кровных родителей. И поэтому вот этот процесс привязанности к приемным родителям, он будет идти дольше и сложнее. Дети-отказники, они не помнят своих родителей. И поэтому процесс привязанности здесь, он будет не менее долгий, но и не менее сложный, так как этого не было. И как это формируется, что нужно при этом делать, как это должно проходить, они не знают. Здесь же не сформированность эмоционально-волевой сферы. Это мы все говорим, да, о том, что какие проблемы, да, в адаптации можно встретить с ребенком. Незрелость эмоционально-волевой сферы формирует проблемы поведенческого характера, а именно неумение контролировать свои чувства, эмоции, поведение. Как раз-таки, да, это одна из проблем вот того адаптационного периода проживания в принимающей семье. С этим тоже необходимо работать, и если это прямо явно, то с этим необходимо обратиться тоже к профессионалу, к специалисту. Собственничество тоже одна из проблем. В начальный период адаптации чувство собственничества очень выражено ярко у ребенка. Ребенок ведет себя обособленно, все вещи держит при себе, еду прячет под подушку, конфеты полными карманами набирает, отказывается делиться с близкими вообще во всем. Считает, что это все только для него, мама только для него, отец только для него. И поэтому здесь ревность, конфликты с кровными детьми, неумение делиться. Да, и это как раз-таки как один из феноменов того, что ребенок прожил долгое время в детском учреждении. Привлечение внимания к себе. В кровной семье, как и в государственном учреждении, ребенку всегда не хватало внимания со стороны взрослых. И придя в семью, ребенок пытается всеми способами, да, это внимание получить, чтобы было только ему одному, и стремится понравиться любым способом, завоевать это расположение, показать себя с лучшей стороны. И если есть кровный ребенок, соответственно, того ребенка всегда делать виноватым, что это всегда только он, что и впереди планеты всей всегда только идет он. Это не что иное, как привлечение внимания. То есть, да, и с этой проблемой тоже необходимо работать. И проблемы, которые связаны со здоровьем детей. Естественно, дети, которые приходят в семью, они имеют в большинстве своем хронические заболевания, которые обусловлены асоциальным поведением их кровных родителей. На этом уже не буду останавливаться. Итак, сопровождение в период адаптации должно быть направлено на поддержку ребенка, на его умение строить положительные взаимоотношения со всеми, кто его окружает. Оно должно быть длительным, постоянным, систематичным, необходим. Для этого, естественно, четкий план по развитию и реабилитации ребенка в приемной семье. Для родителя очень важно, во-первых, не ждать быстрых результатов. Да, то есть невозможно за неделю, за месяц, за 3 месяца, чтобы это здесь и сейчас появилось. Сосредоточиться на изменениях к лучшему, да, то есть не видеть всегда только отрицательное во всем. Замечать и ценить это лучшее, даже самое наименьшее, да, это крохи появились какие-то, то есть ребенок все время дрался, а тут драться начал меньше, то это уже, да, как раз-таки изменение к лучшему. И обращаться за помощью к работникам, специалистам и не бояться, что родители сочтут некомпетентными. Это их права, и они полномочны требовать это. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, пишите, отвечу. Если нет, всего хорошего.